할렐루야. 통역이 필요 없죠? Не нужно, да, переводить? 샬롬. 우리들의 언어예요. 하나님 나라의 백성들의. Мы все есть дети Божьи. 우리 하나님 말씀 함께 보겠습니다. 마태복음 5장 Сейчас давайте откроем от Матфея 5 главу. 13절부터 16절까지 보는데 제가 먼저 한국말로 읽고요. С 13 по 16 стих сначала будет прочитано на хангукском. Матфея 5 глава, с 13 по 16 стих. 네, 그 다음에 통역으로 읽겠습니다. 제가 먼저 읽겠습니다. 너희는 세상의 소금이 만일 그 맛을 잃으면 무엇으로 짜게 하리요? 후에는 아무 쓸데없어 다만 밖에 버려져 사람에게 밟힐 뿐이니라. 너희는 세상의 빛이라. 산 위에 있는 동네가 숨겨지지 못할 것이요 사람이 등불을 켜서 말 아래에 두지 아니하고 등경 위에 두나니 이러므로 집안 모든 사람에게 비치느니라. 이같이 너희 빛이 사람 앞에 비치게 하여 그들로 너희 착한 행실을 보고 너 하늘에 계신 너희 아버지께 영광을 돌리게 하라. Давайте теперь вместе прочитаем от Матфея 5 глава с 13 по 16 стих. Вы соль земли. Если же соль потеряет силу, то чем сделаешь ее соленую? Она уже ни к чему не годна, как разве выбросить ее вон на попрание людям? Вы свет мира. Не может укрыться город, стоящий наверху горы. И зажегший свечу не ставит ее под сосудом, но на подсвечнике, и светит всем в доме. Тогда светит свет ваш перед людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего Небесного. 우리 예수를 믿는 사람들의 신앙생활은 교회 안에서의 삶으로 축소되면 절대 안 됩니다. Если мы будем с вами, христиане, жить своей христианской жизнью только в церкви, это неправильно. 예수 믿는 사람들의 신앙생활은 가정에서 되어야 되고 직장에서 신앙생활을 해야 합니다. Вы и на работе, и в семье должны показывать и жить как христиане. 우리 한국의 경우에 뭐 미국도 다르진 않겠지만 한국이 심한 것이 뭔가 하면 교회에서 신앙생활을 너무 열심히 하는데 직장에서는 형편없는 모습으로 예수를 믿지 않는 사람들과 똑같은 모습으로 살아가는 사람이 너무나 많다는 거예요. Очень много в Корее таких людей, не знаем, как у вас, которые ходят в церковь, и в церкви они такие хорошие, но на работе они показывают совсем не христианский образ жизни. 제가 들은 얘기예요. 우리 교회 청년한테 들은 얘기인데 Я слышал от молодежи нашей, 자기의 직장의 상사가 교회의 집사예요. один работник был типсонимом в церкви, диаконом, да? 회사에 오면 제일 먼저 성경을 보고 성경을 읽는데요. Он приходил на работу и читал Библию. 근데 보통 끝나고 식사하고 술집에 가고 그러면 성희롱 같은 일들도 한다는 거죠. Но после того, как пойдет домой, выпьет водку и начинает у него аморальный образ жизни идти. 어떻게 그럴 수 있을까요? Почему так бывает? 교회에서는 청년부 아이예요. 청년부 그렇잖아요. 자기 딸 같은 아이들이에요. 그런데 어떻게 그럴 수 있을까요? Как это может быть такое, да, что он в церкви такой, а он другой? Сатана заставляет. 그러니까 예수를 믿는 믿음이 참된 믿음이면 그렇게 될 수 있을까요? Если у него была настоящая вера, разве он мог бы так себя вести? 그러니까 진짜 믿음이 무엇인가 하는 것을 우리가 하나님이 아니니까 볼 수 없죠. 그렇지만 중요한 것은 뭔가 하면 진짜 믿음은 내가 어느 곳에 있든지 교회라고 하는 이 교회당 안에 있을 때든지 직장에 있을 때든지 아니면 다른 곳에서든지 아니면 가정에서든지 우리의 신앙은 언제나 일관된 거죠. 왜냐? Даже, вот смотрите, несмотря где вы находитесь, да, вашу веру никто не может распознать, кроме Бога, по-настоящему верующий или нет. Но вы должны вести себя как верующий человек и на работе, и дома, и в церкви. 여러분들은 예수 그리스도께서 우리 안에 계신다고 할 때 임마누엘로 우리와 함께 하시는 예수님께서 예배당에 들어올 때만 예수님을 옷 입고 그리고 다시 외투를 벗듯이 예수님을 놔두고 여러분들은 다시 세상으로 나가는 거 아니죠? Когда вы приходите в церковь, вы одеваетесь в одежду Иисуса Христа и сидите в ней только в церкви. Когда вы выходите, перед тем, как вы выйдете, вы снимаете ее и идете в мир, так получается. 교회 올 때는 우리는 뭔가 신앙이 있는 모습으로 우리 자신들을 좀 보이기를 원하고 밖으로 나갈 때는 전혀 그런 부담이 없고 어떻게 해서든지 저 사람보다 내가 더
돈을 벌기 위해서든지 어떤 목적을 가지고 그 사람들과 똑같이 살아가는 거죠. То есть, когда вы приходите в церковь, вы стараетесь показать себя верующим человеком и жить по вере. Но как только вы выходите в мир, то вам хочется быть лучше, чем тот. Может быть, вам захочется больше денег зарабатывать, чем он, или еще кто-то. Вам хочется и того человека как бы победить. 아까 저 처음 들어보는 노래인데 예수님의 사랑은 그냥 갖고만 있으면 없어지고 나눠줘야 된다. Мы же песню сейчас пели, да? «Раздавай любовь Господню». Правильно? 그러니까 문제는 뭔가 하면 우리는 예수를 믿는 사람과 믿지 않는 사람들이 세상에서 똑같이 살아가는데 그럼 우리가 계속 손해만 보고 살 수는 없잖아요. 그렇죠? Мы же, когда живем в жизни, нам непонятно, да, кто из нас верующий, кто из нас неверующий. Вообще различить невозможно. 우리도 더 좋은 자리로 올라가야 되고 더 나은 월급을 받아야 되고 더 나은 걸 우리도 똑같이 원하잖아요. 우리도. И мы не можем постоянно жить себе в ущерб. Нам же хочется тоже больше зарабатывать, больше чего-то получать от жизни, да? 그럼 예수 믿는 사람들은 다 바보처럼 살려는 얘기냐? Или почему верующие христиане что, должны жить как дураки, что ли? 그건 아니죠. Не так же, мы же не дураки. 그럼 우리는 어떻게 저 사람들은 나를 사랑할 생각이 없고 저 사람들은 나를 이용하려고 하는데 나는 저 사람들을 사랑할 수 있을까요? Если этот человек не хочет со мной жить, он меня не любит, и он хочет со мной развестись, я должен жить с ним? Я могу его дальше любить, да? 우리 그 옛날 속담에 한국말이 오는 정이 있어야 가는 정이 있다. 그런 말이 있어요. И у нас есть такая пословица хангульская, да, вот как у нас, она, если перевести, то как ты встретишь человека, так и ты его проводишь. Как он тебя встретит, так ты его проводишь. 잘했어요. 길게 하는데 너무나. Ну, встречай. 네. 그러니까 보세요. 여러분이 여러분이 어떤 사람을 만나는데 내가 밥을 한번 사줬어요. 그럼 그 다음에 그 사람이 한번 또 사고 이렇게 서로 사고 해야 되는데 내가 샀는데 또 사줘야 돼. 그리고 세 번째 만나는데 또 내 생각을 하고 내가 또 사줘야 돼요. 그러면 계속 사주기가 힘들어요. Если каждый раз, когда вот вы зовете кушать, да, один раз один должен платить, другой раз второй, третий раз снова первый, да, но если ты пошел второй раз и опять ты платишь, третий раз опять нужно тебе платить, да? 사람이 돈이 있고 없고의 문제가 아니고 이런 게 있거든요. 한국에서는 이렇게 그래도 돈 낼 때 밥 Когда деньги 먹고 платишь после еды. 돈 낼 때 지갑이 어디 갔지? 이런 게 있다. 카드가 없네. 뭐 이런 게 있어요. Ага, бывает такое. 됐어요? 그러니까 문제는 뭔가 하면 우리가 믿음을 가지고 산다는 것이 우리로 하여금 어떻게 믿음을 가지고 산다는 게 어떻게 우리가 손해 보면서도 기쁠 수 있고 손해를 보면서 계속해서 손해를 볼 수 있을 만큼 강하게 만들어주는가 우리를. И мы думаем, мы же вот верующие, да, если мы будем всем делать добро, мы же сами останемся в минусе. И как вот нам все время жить в минусе, получается такой вопрос. 예수님께서 우리를 세상의 소금과 빛이라고 그러셨어요. Господь сказал, что мы являемся солью этой земли и светом этому миру. 예수를 믿는 사람만 소금과 빛이에요. Только верующие в Иисуса Христа. 교회의 소금과 빛이 아니에요? Вы не только в церкви должны быть светом и миром, и светом и солью. 교회는 빛이 필요 없어요. 왜냐하면 예수 그리스도가 여기 계시기 때문에. Нам не обязательно светить в церкви, потому что здесь уже есть Иисус Христос, который светит. 교회는 소금이 필요 없어요. И нам не нужна соль. 이미 예수 그리스도께서 계시기 때문에 여기는 부패되지 않을 수 있는 힘이 있어요. И потому что здесь уже есть Иисус Христос, поэтому нету разложения из-за этого греха в церкви. 세상에는 빛이 필요해요. 왜냐면 어두우니까. А свет нужен в миру, потому что там темно. 세상은 계속해서 썩어져 들어가니까 거기에는 소금이 필요해요. И так как мир постоянно разлагается от греха, там нужна все время соль. 문제는 교회에서가 아니라 세상의 소금, 세상의 빛으로 어떻게 그렇게 살 수 있나 하는 거예요. Вопрос в том, как можно быть солью земли и светом этому миру не в церкви, а в миру. 여러분이 처음 들어보는 말이 아닐 거예요. 세상의 Это же 소금, вы 세상의 빛. не впервые слышите эти слова, да? Свет миру и соль земли. 믿음이 아니면 이렇게 살 수 없어요.
Если у вас нет веры, вы не сможете так жить. 그러면 하나님을 믿는다는 믿음이 우리 안에서 어떻게 작동을 하고 어떻게 움직이길래 우리가 세상의 빛과 소금으로 살게 하는가? Как вот должна быть вера, в которой мы верим в Иисуса Христа? Как она должна у нас действовать, да, внутри нас, чтобы мы могли стать светом миру и солью земли? 이 말은 우리가 예수님을 믿지 않는 사람보다 도덕적으로 훌륭하다는 말은 아니에요. Это не то, что вот мы, чем верующие в Иисуса Христа, должны бы стать более еще какими-то выдающимися. 예수 믿는 사람들은 예수를 믿지 않는 사람보다 훨씬 인격적으로 성숙하고 낫다는 말도 아니에요. 더 어른스럽고 Вы не должны быть более такими зрелыми и более знающими. 여러분들이 예수님을 믿는 거는 여러분이 성격이 좋기 때문에 구원받는 거 아니죠. Вы получили спасение не из-за того, что у вас у всех хороший характер. 여러분들이 도덕적으로 다른 사람들보다 훨씬 훌륭하기 때문에 하나님께서 너 정말 훌륭하다 그러고 구원하시는 거 아니죠. И если сравнивать вас с неверующими, не сказать, чтобы вы более выдающиеся, чем какие-то неверующие. 하나님께서는 우리의 도덕적이거나 성격적이거나 이런 것들을 보는 것이 아니라 우리가 아무것도 한 것이 없고 불경건하기가 짝이 없어도 예수를 믿는 것을 보시고 우리를 구원하시는 거죠. Господь нас дает спасение не из-за того, что мы нравственно лучше, чем неверующие люди, или у нас характер лучше, чем неверующих. Он просто нам его дает в подарок, потому что мы избранные. 여러분들이 세상을 살면서 난 이런 사람 진짜 싫다. 그런 사람 있습니까? Есть у вас люди в миру, которых вы говорите, я вот этого человека вообще вот никак не воспринимаю. 아주 이기적인 사람. И такой вот эгоист. 자기밖에 모르죠. Знает только себя. 철저하게 이기적인 것이 이렇게 체면을 차리면서 이기적인 게 아니고 아예 그냥 대놓고 이기적인 사람들 있죠. Совершенный эгоист, который совершенно никак не воспринимает других, только живет для себя. 그런 사람들이 그런 사람을 구원받을 수 있나요, 없나요? Как вы думаете, такой человек может получить спасение? 회개하면. 회개하며 믿으면 맞았어요. 그러니까 우리는 아주 다른 사람들을 위해서 사는 훌륭한 사람이기 때문에 구원받은 것이 아니듯이 Мы тоже с вами получаем спасение не из-за того, что мы вот так живем, отдавая всего себя для другого человека. 예수 믿기 전에 우리의 모습은 다 이기적이에요. Ну, если посмотреть, Иисус на нас смотрит, мы все являемся эгоистами. 왜 이기적이죠? Почему? 왜? 그러니까 예수님 모르기 때문인데 나밖에는 나를 생각할 사람이 없기 때문에 그런 거예요. Потому что нет таких людей, которые не думают в первую очередь о себе. 우리 아버지가 나를 끝까지 책임져 주는 거 아니에요. И 우리 엄마도 не до конца постоянно наша мама и папа о нас заботятся. 형제들도 다 자기 살기 바쁘지 나를 위해 살지 않아요. И, например, братья мои, им самим тяжело жить, и они не живут ради меня. 내가 열심히 살아야 돼요. Я должен сам жить. 나밖에 나를 위해서 해줄 수 있는 사람은 아무도 없어요. То кроме как я не позабочусь о себе, другой никто обо мне не позаботится. 예수를 믿으면 뭐가 바뀌는 건가 하면 Когда вы начинаете верить в Иисуса Христа, 아까 우리가 что у 부른 вас 노래에서 меняется? 예수 우리 왕이요. Мы пели сейчас хвалу. Иисус наш царь. 그분이 나의 왕이에요. Иисус мой царь. 근데 그 왕은 성경에서 말씀하기를 내 인생의 처음부터 끝까지 아니 영원에서 영원까지 내 인생을 책임진대요. И этот царь, он с самого начала до самого конца, всю мою жизнь, он несет ответственность за мою жизнь. 그분이 왕일 뿐만 아니라 나의 아버지예요. Он не только мой царь, он мой отец. 우리의 육신의 아버지는 다 능력이 전능한 아버지는 없었죠. Как мой настоящий биологический отец, он не может быть бесконечным. 그리고 우리의 아버지들은 죄인들이었어요. 다 Наши 본성상. настоящие отцы, они действительно были грешниками. 우리에게 완전한 아버지는 경험된 적이 없어요. Никогда не было в истории такого, что был совершенный отец. 여러분 얼마나 많은 자녀들이 여러분들도 그럴 수 있는데 아버지를 용서하는 게 큰 일이었는지 아십니까? Вы знаете, да, вот все вы дети, насколько это получить прощение от отца. 그래서 미국에서 어떤 책, Jazz Like Jazz 무슨 그런 책이 있는데 여기 저자가 뭐라고 그랬냐면 자기 아버지는 알코올 중독자였고 자기를 버렸대요. 그러니까 자기는 아버지를 본 적도 없어요. И вот была такая книга написана, мой отец был пьяницей, и я ни разу его в жизни не увидел. 근데 하나님을 아버지라고 부르려니까 못하겠더래요. 아버지 그러면 화가 나니까. И я не смог
называть Бога своим отцом. 그러니까 이 사람은 이렇게 썼어요. 하나님이 잘못 그 마케팅 실수를 하셨다고. И было написано, что неправильно написана Библия, как это можно Бога назвать отцом. 하나님 엄마 이렇게 했어야 되는데 아버지 그러면 화가 나는 사람이 너무 많은 거예요. И маму еще можно назвать, но папой многие люди не могут назвать его папой. 근데 하나님 아버지는 완전하시죠? 선하시죠? 그리고 전능하시죠? Но Господь, Он всемогущий, Он благой и Он совершенный. 그분이 내 인생의 처음부터 끝까지 여호와 이레가 되셔서 모든 것들을 공급하시고 내 생명을 주관하시고 하나님의 손 안에 내 인생이 있어요. Вся наша жизнь находится в руках Божьих, с самого начала до самого конца. Во-первых, Он нам дает жизнь, во-вторых, Он является нашим ходатаем за всю жизнь. 예수를 믿는다는 것은 이런 거예요. 그분이 하나님이 나의 왕이시고 아버지시고 그분이 전능하신 선하신 하나님이시고 내 인생에 어떤 것도 하나님은 실수 없고 내 인생은 그분의 전능하고 선한 손 안에 넘어지나 일어나나 뛰어가나 걸어가나 엎어지나 자빠지나 하나님의 손 안에 있는 거예요. Какая бы наша жизнь ни была, так как наш Бог всемогущий, мы находимся в руках Божьих. И что бы я ни делал, что бы в моей жизни ни случались, падения, промахи и удачи какие-то, все это находится в руках Божьих. Это принадлежит не мне. 영국의 왕이 있죠. 영국의 왕. В Англии 엘리자베트 есть король. 여왕, 엘리자베트 Королева. 여왕. 왕의 엘리자베트 여왕이 50년 넘게 지금 오래 살기도 하고 통치도 오래 하죠. Давно уже она правит этим королевством, да? 아들이 지금 70살 되고 있는데 아들이 지금 언제 왕이 될지 몰라요. Сыну уже 70 лет, и неизвестно, когда он станет королем, потому что слишком долго королева на посту. 그 손주들도 지금 30살이 넘어서 지금 35살 그러고 있는데 А 아직도 внукам 뭐 по 35 лет где-то. 왕이 될지 안 될지도 몰라요, 걔네들은. Неизвестно, когда они станут королями. 근데 보세요. 왕의 손자예요. 윌리엄 해리가 있는데 둘 다 결혼했죠. 근데 이 친구들이 친구라고 그러면 안 되죠. 왕자니까. 그 왕세손이. Два принца, Вильям и Генри, 어디 가서 돈 벌러 돌아다녀요? они что, куда-то ездят деньги зарабатывать? 이 젊은이들은 어디를 가든지 자기 할머니의 이름으로 자기들이 베풀고 돈을 쓰기 위해서 다녀요. Они только ходят и именем своей бабушки-царицы деньги тратят только. 왜 그러죠? Почему? 할머니가 왕이니까. Потому что бабушка царица. 그리스도인들이 이 세상에서 사람들에게 베풀 수 있는 것은 내가 가진 거를 자문해 아주 인색하게 이걸 막 나는 안 써야지 나는 아끼려고 한다고 그래서 부자가 되지 않는다고 그래요. 아끼고 막 돈 안 쓰려고 그러고 막 절대 내가 너한테 안 줘 그러는다고 그래서 부자가 안 돼요. Если вы будете в жизни чего-то так жадничать, держать у себя в руках и будете экономить и никому ничего не давать, вы не станете богатым. 도리어 누가복음에서 주님께서는 줘라 베풀어라 그러면 내가 흔들어도 넘치도록 내가 너한테 누르고 흔들어 넘치도록 너한테 부어주고 또 부어줄게라고 Наоборот, 말씀하세요. он сказал, раздавайте всем, помогайте всем, что бы с вами ни случилось, я всегда вам помогу и буду с вами. 믿으세요? Вы верите в это? 진짜로요? 진짜? 이 약속을 믿고 그 약속을 하신 하나님을 믿는 게 우리의 믿음이기 때문에 이 믿음으로만 우리는 소금 역할도 할 수 있고 빛의 역할도 할 수 있는 거예요. Если вы верите в этот завет, то верьте в то, что раз Бог сказал, что вы являетесь солью и светом этой земли, то вы являетесь этим. 여러분 살면서 정말 내가 머리가 좋아서 돈을 많이 벌었다. 내가 재주가 좋아서 돈 많이 벌었다. 내가 한평생 열심히 살아서 돈 많이 벌었다. 그렇게 하고 주님 앞에 가실래요? Вы как будете в своей жизни говорить? Вот я очень старался, я очень много работал, из-за того, что у меня такие хорошие способности, я заработал много денег. И с этими словами я приду к Иисусу, да? 아니면 하나님께서 우리에게 약속하신 성경의 모든 약속들이 야 이거 정말 그렇구나. 진짜 하나님 신실하시구나. 약속을 지키시는구나. 이 성경 말씀들을 다 한번 경험해보고 싶어요. Или вы хотите все заветы, которые написаны в Библии, увидеть, что эти все заветы действительно исполняются и сказать, о, действительно все заветы исполнялись. Вы хотите это на себе испытать? 우리의 삶은 이 삶으로 부름받은 거예요. Наша жизнь, она должна быть такая. 근데 문제는 왜 우리 그리스도인들이 이렇게 교회와 세상이 이렇게 먼 거리가 생기고 교회에서 신앙생활하고 세상에 나가면 똑같이 살아가게 되었는가? 여기에는 몇 가지 이유가 있어요.
Но почему вот есть такая причина, что в церкви мы одни, а когда выходим в мир, мы другие? Есть какая разница большая? 그것은 세상, 교회와 세상 그럴 때 세상이 무엇을 의미하는지에 대해서 우리가 좀 혼동이 있기 때문에 그래요. Потому что для нас это немножко путаница, да, такая в голове. Потому что у тех людей, которые в миру, у них другие совершенно ценности в жизни. 요한일서 2장 15절에 보면 이렇게 말씀을 합니다. 한번 찾아볼까요? Иоанна, 요한일서 2장 15절. 2 глава, 15 стих. 1 Иоанна, 2 глава, 15 стих. 제가 읽습니다. 2장 15절. 이 세상이나 세상에 있는 것들을 사랑하지 말라. 누구든지 세상을 사랑하면 아버지의 사랑이 그 안에 있지 아니하니. Давайте вместе прочитаем. Не любите мира, не того, что в мире. Кто любит мир, в том нет любви от отчей. 세상을 사랑하지 말라 그러죠. 왜냐하면 그 다음 말씀에 세상에 있는 모든 게 육신의 정욕, 안목의 정욕, 이생의 자랑이다. 그렇게 얘기해요. И в 16 стихе написано: «Ибо то, что в мире, похоть плоти, похоть очей и гордость житейская, не есть от Отца, но от мира сего». 그러니까 세상은 육신의 정욕, 전부 다 내가 먹고 싶다, 뭐 하고 싶다, 가지고 싶다, 이런 것들, 그리고 눈으로 보는 것들 다 가지고 싶고, 그리고 허영심, 자랑하고 싶은 것, 이런 것들로 세상은 가득하죠. Потому что мир наполнен чем? Похотью, да, похотью телесной, похотью глазами, вы что-то увидите, и вам это захотелось, и гордостью, гордыня переполняет этих людей. 텔레비전을 들어보십시오. 거기에 나오는 모든 광고들은 다 우리의 마음을 아무 필요도 없는 것들이 보면은 저거 나도 갖고 싶다 그러죠. Если вы увидите по телевизору рекламу, да, вот вам даже совершенно это не нужно, но они так рекламируют, что вам кажется: о, вот это мне совершенно обязательно, вот это необходимо. 드라마를 봐도 와 저런 집에서 한번 살아보고 싶다 이런 생각들을 가진단 말이에요. И когда вы смотрите драму: о, я бы захотел вот жить именно в этом доме. 어떻게 해서든지 우리 안에 있는 이 욕심들을 불러일으켜서 우리는 충분히 먹고 있음에도 불구하고 왠지 불행하고 저 사람들하고 비교하고 저게 없으니까 불행하다고 느끼는 거예요. Почему-то непонятно, да, вот мы вроде бы с вами ходим не голодные, сытые, да, но почему-то, когда мы что-то увидим у других, нам хочется: а почему бы мне, я тоже этого хочу, у нас какая-то зависть возникает. 세상이 주는 메시지는 야, 너 이거를 사, 이거를 돈 주고 사면 너 이거 가지면 행복할 거야 라고 얘기하지만 세상은 절대로 우리에게 행복을 주지 않아요. Хоть и в каждой в мире вещь говорит: купи меня, и завладей мой, ты станешь счастливой. Но знайте, что если вы в мире будете покупать какие-то вещи, это не сделает вас счастливыми. 인간을 만드신 하나님께서만 우리에게 진짜 행복을 주실 수 있는 거예요. 그것은 우리가 어떤 것을 가지느냐, 얼마나 많이 가지느냐의 문제가 아니에요, 사실은. Счастливыми вы можете только стать тогда, когда счастливыми сделает вас Бог. И это не зависит от того, сколько вы урвете, много или мало. 여러분 한번 생각해 보세요. 돈이 많은 사람이 불안한 거예요, 항상. 그러니까 이거 언제 확 무너지는 거 아닌가, 잃어버리는 거 아닌가, 이런 두려움들이 있다고요. У богатых людей какие проблемы? Они всегда боятся: ой, вчера у меня ушли какие-то деньги, куда они ушли, что это было? 근데 여러분 한번 생각해 보세요. 여러분 지금까지 살면서 이런 행복을 느껴보셨을 거예요. 내가 별로 없어요. 빵이 딱 하나 있는데 얘가 되게 배고파야 돼. 그래서 내가 나 하나 먹기도 배고픈데 조금 잘라주자. 그러고 잘라줬는데 얘가 너무 좋아, 행복하는 거예요. 그러니까 나 때문에, 내가 준 빵 한 쪼가리 때문에 얘가 너무 행복해하는 거야. 그럴 때 사람은 진짜 행복해. Вы когда-нибудь испытали на себе такое счастье, когда увидели голодного человека, или ребенка, он был так голоден, а у вас был всего кусок хлеба, но вы подумали: нет, накорми я его, а поломали и дали ему половинку кусочка хлеба. Но когда он его ел, он был настолько счастлив, и в этот момент вы переполнялись счастьем. Было ли у вас такое в вашей жизни? Вот это и есть настоящее счастье. 세상이 우리에게 주는 메시지는 정반대의 메시지예요. Это не то, что говорит нам мир и отправляет свои какие-то сообщения: купи меня, сделай это. 그러니까 뭐가 저거 있으면 행복할 것 같아서 저걸 샀어요. 그랬더니 그 다음에 또 다른 광고가 나와요. 그래서 저것도 있어야 될 것 같아. 그러니까 계속 배고픈 거예요. То есть вы увидели какое-то объявление и говорите: о, да, мне это нужно купить, купили. Увидели другую рекламу: о, это мне тоже надо купить, и вы купили. Вы ходите всю жизнь, как будто вы голодные.
그러니까 세상과 세상에 있는 것들을 사랑하지 말라. 그러니까 우리는 세상은 아주 부정적인 것이다 라고 생각해서 우리는 교회 안에서 똘똘 뭉치고 교회 안에서 신앙생활 열심히 하자 이렇게 되는 게 있단 말이에요. Вы думаете, все, что в мире, тогда мне это не надо. И вы начинаете жить активно только в церкви. 그러니까 세상에서는 이런 것들만을, 그러니까 성경은 세상을 이렇게만 말하는 게 아님에도 불구하고 우리는 세상을 부정적으로 이해를 해요. Мы думаем, что жизнь миру, она какая-то недостаточная. 성경을 어떤 한 구절만 뽑아서 보는 거는 아주 위험한 태도이고 성경은 전체를 봐야 돼요. Но Библию нельзя изучать по одним каким-то кусочкам, по одним стихотворениям. Ее нужно изучать полностью. 그러면 이 말씀 알죠? 요한복음 3장 16절에 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 И вы знаете, да, все, наверное, от Иоанна, 3:16. «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». 보세요. 우리 보고는 세상과 세상에 있는 걸 사랑하지 말라고 그랬는데 하나님은 세상을 사랑하셨는데 얼마나 사랑하셨나 하면 당신의 독생자를 우리를 위해서 주실 만큼 사랑하셨어요. То есть от Иоанна, 1 Иоанна написано: «Не любите мира и не того, что есть в мире», а здесь написано, что Бог так возлюбил мир, что даже отдал Сына Своего Единородного. 그러면 주님께서는 세상의 육신의 정욕과 안목의 정욕과 이생의 자랑과 이런 것들로 가득한 세상을 사랑하셨다는 말이에요. 주님도 욕심을 가지고 세상의 메시지를 받으며 세상에서 더 채워지려고 하는 그런 생각을 하셨다는 거예요, 하나님께서. Как вы думаете, почему Иисус любил Бог, Иисус любил людей, мир? Почему? Потому что Он любил вот эту похоть, их похоть плоти, похоть очей и гордыню в них? 물론 아니죠. Нет же, конечно. 그래서 성경이 우리에게 세상이라고 얘기를 할 때 보통 세 가지 그 개념이 있어요. Есть 3 пункта, по которым в Библии называется мир. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 그랬을 때 그 세상은 뭘까요? Первый мир это какой? Они. 뭐 같아요? 이거는 도덕적으로 선하거나 악하거나 그런 개념이 아니라 여전히 중립적인 개념으로 지금 쓰고 있는 거죠. Это не тот мир, который наполнен похотью очей и плоти, да, а тот мир, который построил Бог, создал Бог. 제일 먼저 하나님이 창조한 세상이 있어요. Первое, это когда с самого начала 이런 Бог 거예요? 6 дней создавал мир. 이 세상을 누가 창조했어요? Кто этот мир создал? 하나님이 창조하셨죠. 이 세상이라고 얘기할 때는 이 세상의 우주와 지구와 이 세상의 모든 나라와 모든 것들을 다 포함하는 개념이죠. То есть в этот мир входит все, и земля, и вселенная, все, да, все, что есть в мире. 근데 두 번째로 세상에 살고 있는 사람들을 가리키는 말로 세상이라고 쓸 수 있어요. А можно сказать, что мир это те люди, которые живут на земле. 자, 요한복음 1장을 한번 봅시다. 요한복음 1장 11절. 11절. От Иоанна 1장 10절이에요. 10절. Иоанна, 요한복음 1장 10절. от Иоанна 1 глава 10 стих. 예. 여기를 보면 그가 세상에 계셨으며 여기 세상이 3번 나와요. 그가 세상에 계셨으며 세상은 그로 말미암아 지은 바 되었으되 세상이 그를 알지 못하였고 1장 10절. 요한복음 1장 10절. Первое, от Иоанна 1:10. В мире был, и мир через него начал быть, и мир его не познал. 앞에 2번 나오는 세상, 그가 세상에 계셨으며 세상은 그로 말미암아 지은 바 되었다 그럴 때 이 세상은 하나님이 창조한 세상이에요. Первым написано: в мире был, и мир через него начал быть. Это о том мире говорится, который с самого начала сотворил Бог. 그런데 세상이 예수님을 알지 못했다라고 말하죠. Но дальше написано: и мир его не познал. Кого? Иисуса. 그거는 우주, 하나님이 만드신 자연, 하나님이 만드신 세상, 그런 세상이 예수님을 알지 못한 게 아니라 세상의 사람들이 예수님을 알지 않았다는 얘기예요. Кто не познал его? Это люди, которые не признали Иисуса. Здесь о таком мире говорится. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 하고는 사람들을 향하는 얘기예요. 사람들. Когда говорится, что Бог так возлюбил мир, что отдал Сына Единородного, говорится именно о людях, о мире, о этих людях, которые составляют мир. 세 번째 의미가 있는데 И третье есть значение у мира. 이것이 세상과 세상에 있는 걸 사랑하지 말라고 했을 때 의미예요. А третий мир это когда говорят: не люби мир и не люби то, что в мире. 하나님을 대적하는 이 세상의 정신적 그리고 모든 물질적 이런 체제를 말하는 거예요. Имеется в том, что противостоит Богу, то, что
как бы имеет влияние на наши умы, на наши привычки, на нашу культуру. 세상의 가치관을 말해요. Говорится о ценностях мира. 도덕적으로 타락해버린 시스템이에요. То есть это вся система такая наша, да, которая в грехопадении сейчас. 이것을 가득 채우고 있는 것은 쾌락과 유흥과 야만과 같은 것들이죠. И здесь что относится к этому? 쾌락과 유흥과 야만 같은 것들이 가득하고 있는 거죠. Говорится о... 괜찮아요. Говорится о всех искушениях, которые есть, о всем зле, который есть на этом. 예수님께서 사탄을 가리켜서 뭐라고 얘기하시냐면 이 세상 임금이라고 말하세요. Когда Бог говорит о сатане, Он говорит, что сатана – это князь этого мира сейчас. 예수님이 왕이신데 왜 예수님께서 사탄을 이 세상의 임금이라고 말씀하시는지 아세요? Почему сам Господь Иисус, Он говорит, что сейчас миром правит сатана? 바로 이런 타락한 시스템과 타락한 이런 하나님을 대적하는 이런 물질 세계와 정신과 이런 모든 것들을 지금 사탄이 조종하고 있기 때문이죠. Потому что все, что плохое находится в этом мире, безнравственность, да, и грехопадение, это все идет от сатаны. 모든 악의 근원은 하나님이 아니라 사탄이란 말이에요. Потому что все, что творит, Бог не может делать зло. Только сатана делает. 그래서 하나님의 나라와 사탄의 나라가 둘이 똑같은 관점에서 전쟁을 하는 게 아니라 하나님께서 허락하신 한도에서 하나님의 영광과 섭리를 위해서 지금 그 일을 사탄은 하고 있는 거예요. То есть не так, что вот мир Божий, да, и мир сатаны сейчас между собой дерутся. Это неправильно. Всем в мире управляет Бог. И сатана это один из тех, который просто получил право, да? Это тот Божий ангел, который один раз пал. 때가 되면 하나님께서 사탄을 멸하실 거예요. 그리고 하나님을 대적하는 세상을 멸하실 거예요. 심판하실 거예요. И Иисус, Он будет судить этот мир. 그러면 그동안 우리가 지금 이 세상을 사는 동안에 우리는 교회 안에서 무슨 2단 사이비 집단처럼 교회 안에서 다 집 팔고 여기 들어와가지고 다 같이 살면서 같이 공동생활 그러지 않아요. Но нельзя даже думать так, да, что вы должны прямо жить только в церкви, все продавайте, ваши дома, все, что у вас есть, и приходите в церковь и живите только в церкви. 그렇게 하는 건 기독교가 아니에요. Это не христианская церковь. 왜냐하면 예수님께서 너희는 세상의 소금, 세상의 빛이라고 그랬어요. 세상으로 가서 살라는 거예요. То есть, потому что Иисус сказал, идите и будьте солью этой земли. Вы есть соль этой земли и свет этому миру. 저는 지난 한국교회 한 4, 50년 동안의 이 역사를 흐름을 보면 그전에는 제가 어렸을 때 중학교 10살, 20살, 10살, 10대 소년이었을 때 교회는 지금보다 훨씬 더 적었고 가난했어요. 근데 Когда я был маленьким, мне было всего 10 лет, тогда только начинались хангукские церкви, и они были очень маленькие, и их было мало. 그 사이에 30년, 40년 지금 우리나라에는 대형 교회들이 굉장히 많아요. И сейчас вот в Корее очень много стало церквей. 그러면 교회가 이 세상에서 가지는 힘, 교회가 이 세상에 미치는 영향력이 더 커졌을까요? И как вы думаете, значение этих церквей на мир, оно более увеличилось, влияние увеличилось или уменьшилось? 이상하죠? 거꾸로 가요. Нет, наоборот, уменьшилось. 교회의 숫자는 더 많아지는 것 같고 빌딩도 더 높아지고 커지는 것 같은데 교회가 세상에서 영향력이 없어요. То есть церквей стало по количеству больше, церкви стали такие высокие, там такие уже здания стали большие, но влияние этих церквей на мир стало намного меньше. 여러분들이 한국 교회의 뉴스를 들으신 분들은 알겠지만 한국의 대형 교회들은 지금 세상에서 말도 못하게 욕을 먹고 있어요. Вы сейчас, я не знаю, смотрите ли вы новости, но многие церкви, которые сейчас есть в Корее, вот по телевидению, их очень сильно ругают. 소금과 빛이 되는데 실패한 거예요. То есть они должны быть солью, да, и светом, но на самом деле они сейчас все падают, разрушены. 돈이 많으면 그 돈을 나눠줄 수 있고 돈을 잘 사용할 수 있는데 그 돈으로 예배당을 짓고 자기들의 왕국을 세우는 거예요. То есть есть деньги у них, да, не проблема. Вместо того, чтобы этими деньгами делать добро, они строят себе большие церкви, громадные, да, и этим живут. 우리나라의 서울의 강남이라고 그러면 제일 잘 사는 데 아니에요. 한국에서. У нас в Сеуле есть улица, в Сеуле называется Ганнам. Песня есть же? 강남 스타일 아시잖아요. Gangnam Style. 이거 Вот это 스카이 캐슬이라는 것도 요즘에 나왔다는데 самая богатая улица, вот это, ну так называется. 강남에서
가장 많은 종교가 뭔지 아세요? Каких там больше всего церквей, как вы думаете? 기독교예요. Именно христианских церквей. 대한민국에서 제일 잘 나간다는 기업의 임원들과 높은 사람들과 사업하는 사람들이 기독교가 제일 많아요. Из всех наших кто высокопоставленных личностей именно в Корее, в основном все христиане. 직장에서 높은 자리에 다 있어요. И они занимают посты большие на работе. 근데 왜 영향력이 없죠? Но почему нету влияния на мир? 이 이상한 일이잖아요. 이상한 일이잖아요. Странно, да? 결국 우리가 가지고 있는 돈이나 우리가 가지고 있는 힘이나 세상적인 지위나 이런 것들이 우리가 소금과 빛이 되는 조건이 아니라는 말이죠. Не написано, да, что это должно быть условием, да, для того, чтобы мы стали светом этому миру, то что-то должно быть еще. 100년 전에 100 лет назад 우리나라가 일본의 지배를 받고 있었어요. наша страна, Корея, она находилась была колонией Японии. 슬픈 역사죠. 내일 모레, 그러니까 오늘 27일 맞아요? 6일. 내일 모레 글피 3월 1일 날이 1 марта 3.1절 100주년이에요. будет 100 лет от освобождения от колониального рабства от Японии. 그 당시에 한국의 기독교인은 2.5%인가 그랬대요. Тогда было 2,5% хангутских 100분의 2. 근데 3.1운동을 이끌었던 지도자들 33명 중에 절반이 기독교인이었어요. Из 33 человек были 33명, 33. из 33 пасторы были христиане. 그러니까 그 당시에 기독교는 굉장히 적었음에도 불구하고 우리 한국 민족, 한국 사회에서 영향력은 무시할 수 없을 정도로 컸어요. Но в то время именно вот эти, да, маленькие церкви, они так невероятно влияли на мир, что даже сравнения нету. 근데 왜 우리가 이렇게 되었을까? Но почему вот стало как сейчас? 이것은 세상을 우리가 성경에서 잘못 이해하는 것과도 관계가 있어요. Может быть, мы из-за того, что неправильно понимаем мир. 세상을 사랑하지 마. Написано же, мир не любите. 그러니까 우리는 교회만 사랑해야 И 되는구나. мы думаем, наверное, надо просто только любить церковь. 우리는 교회에서 신앙생활 해야 되는구나. Мы думаем, наверное, нужно просто жить в церкви. 이런 식으로 생각을 하는 거예요. Многие думают именно так. 그러나 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 했듯이 우리는 세상에 있는 모든 사람들이 우리가 사랑해야 할 대상들이에요. Раз Бог так любит мир, что отдал своего Сына, почему мы не любим так этот мир? 근데 대부분 사랑스러운 사람은 없을 거예요. И если посмотришь, в основном нету таких людей, которые любят так мир. 여러분, 이기적인 사람 사랑하는 거는 В основном все 힘들어요. эгоисты. 내 자식이라도 자식을 사랑하는 게 힘들다고 느껴보셨어요? Когда-нибудь вам было тяжело любить своего ребенка? 예, 우리나라에서 그러잖아요. 2살 애들은 듣지 마, 귀 막어. Дети, 두 살. уши закройте. 2살이면 옛날에 미운 2살, 미운 7살이라고 그랬어요. 7살이면 애가 이제 미운 짓을 한다는 거예요. Он делает 7살이면. неправильно, нехорошее делает. 7 лет. 근데 요즘에는, А сейчас 요즘이라기보다 요즘에 너무 애들이 빨리 성장을 하니까 очень быстро растут. 2살이면 미워지는 И 거예요. уже в 2 года они уже становятся противными. 그러면 7살이면 А в 7 лет 죽이고 싶은 7살. хочется убить их. 미안해, 그런 건 아니고 Извиняемся, дети. 너희를 사랑한단다. Мы вас любим. 자녀들아, 너희들을 Мы вас 사랑한단다. любим. 내 목숨을 줄 만큼 사랑한단다. Я 이게 люблю вас 부모들. так, что готов отдать за вас свою жизнь. 네. 사랑한다는 건 어려운 거예요. Тяжело любить. 하나님께서 우리가 세상에 대한 우리의 관점을 제대로 가지는 것이 우선되어야 하지만 하나님께서 우리에게 은혜를 베풀지 않으면 나의 본성으로는 사랑할 수 없습니다. Если Бог нам не будет давать ту благодать через Святого Духа, который Он нам дает, нам самим жить по своему мышлению будет очень тяжело. 여러분, 주님께서 여러분에게 너는 세상의 소금이 되라, 소금이 빛이 되라 라고 말씀하지 않았습니다. Бог не сказал вам, станьте солью или станьте светом этого мира.
믿어지지 않겠지만 주님은 너희는 Верите вы или 세상의 нет? 소금이다. 너희는 이미 세상의 빛이다. Он 그렇게 сказал, что 얘기했어요. вы, верующие, уже свет и уже соль этой земли. 여러분이 소금이 되기 위해서 애쓰는 거 아니에요? То есть вы не должны стараться, чтобы стать солью. 여러분이 빛이 되려고 애쓸 필요가 없어요. То есть вам не нужно стараться, чтобы стать светом. 이미 예수 그리스도가 내 안에 계시면 Если в вас есть Иисус 우리는 Христос, 빛이고 우리는 소금이라고 мы 주님 уже 말씀하세요. являемся светом и солью этой земли. 그러려면 우리가 소금이고 빛인 게 세상 앞에 보여지려면 우리의 삶이 노출이 돼야 돼요. 삶이 오픈이 돼야 돼요. Если действительно так, что мы являемся солью и светом этой земли, то нам нужно себя показывать всему этому миру. 우리는 적극적으로 어떤 사람들과 관계를 맺으면서 살아가야 돼요. Мы должны как-то сделать, чтобы у нас завязались отношения со всеми в миру. 그러나 몇십 년 전에는 사람들은 다 이웃들과 관계를 맺는 삶을 살아갔지만 점점 이 사회는 옆집 사람이 누가 사는지 그 집에 어떤 아들이 있는지 어떤 딸이 있는지 전혀 모르는 삶을 지금 살아가기 시작하고 있어요. Где-то 10 лет назад все люди были дружнее, они дружились и как-то более семьями, больше было друзей. А сейчас мы даже иногда не знаем, кто в соседнем доме живет, и кто у них дочка, кто у них сын. Мы даже этого не знаем. 사람들은 자기를 드러내려고 하지 않아요. Они сами себя не показывают. 그러나 우리는 빛이고 소금이기 때문에 우리 자신들을 훨씬 더 적극적으로 드러낼 수 있어야 돼요. Но так как мы являемся светом этому миру и солью этой земле, мы должны сами себя показывать, сами себя демонстрировать. 그럼 우리 두렵죠. 왜냐하면 우리가 그렇게 훌륭하지 않다는 걸 우리 자신이 알고 있기 때문에. Но нам, конечно, страшновато, потому что мы знаем, что мы не такие выдающиеся. 근데 주님은 너의 훌륭함을 드러내라고 말하지 않아요. Но Бог нам не говорит, покажи свою выдающесть. 네가 얼마나 멋있는 사람인지를 드러내라고 그러지 않아요. Не показывай, какой ты крутой. 네가 빛이고 소금이니까 세상 속에 들어가서 살라는 거예요. Ты являешься уже светом, ты являешься уже солью. Ты просто иди в мир и живи. 우리가 빛이라는 것을 드러내는 거는 하나님이 하시는 거예요. А свет из нас изольет сам Господь. 같이 세상 사람들과 같이 밥을 먹고요. 같이 뭘 하면은 사람들은 느끼는 거예요. 야, 너는 왜 그렇게 해? Просто вы будете съесть, вместе с ним кушать, да, и вы что-то будете делать, и этот вам скажет сосед: ой, ты какой-то другой, ты почему так себя ведешь? 여러분의 신앙이 얼마나 훌륭한지를 드러내기 위해서 애쓰라는 말이 아니에요. То есть не нужно стараться что-то говорить или что-то делать выдающееся. 우리가 Даже не понимаете, насколько вы сами выдающиеся. 진짜 신앙을 가지고 있으면 제가 처음에 시작할 때 그랬죠. 진짜 신앙이라는 건 교회 안에서는 천사이고 집이나 직장에 가면 악마가 되는 그런 게 아니라 그거 가짜죠. Если у вас настоящая вера, она даст о себе знать. Но если только у вас не такая вера, что вы в церкви ангелы, а дома совершенно другие, это уже не настоящая вера. 진짜 신앙은 내가 어디를 가든지 그리스도가 내 안에서 떠나지 아니하시는 것처럼 나의 믿음이 언제나 살아있는 거라고요. Настоящая вера заключается в том, что у вас уже сидит Иисус Христос. И что бы вы ни делали, куда бы вы ни ходили, с кем бы вы ни общались, сам Иисус Христос, Он уже показывает сам себя. Вы являетесь светом. 그래서 우리가 빛과 소금으로서 어떻게 살아가는가 하는 문제에서 주님이 말씀하신 거는 제가 볼 때는 단 하나예요. Когда вы говорите, как мы будем светом и солью этой земли, Иисус отвечает одно. 이거는 빛과 소금이 되기 위한 노력이 아니라 내가 주님을 따라가는 제자로서 살아가는 나의 노력이에요. Просто вы должны жить как те, кто следует за Иисусом Христом. 어느 날 사람들이 언제나 그랬겠지만 예수님을 따라다니는 사람들이 굉장히 많았죠. Много же людей, да, ходило за Христом. 누가복음 14장에 보면 주님이 갑자기 그 사람들을 확 돌아보시면서 사람들이 많이 따라오니까 너희들이 나를 따라오려면 자기를 부인하고 자기 십자가 지고 나를 쫓아와라. 그렇게 말씀하세요. Когда очень много шло людей за Иисусом, Он что сделал? Он повернулся и сказал: вы так за мною не бегайте, вы отбросьте себя, отрекитесь от себя, возьмитесь, взвалите на себя крест и идите. 여러분, 주님께서는 많은 사람들이 따라온다고 해서 마음이 기쁘고 우쭐해지고 그러지 않으세요. Когда за Иисусом ходило много людей, у него не было такое довольное и хорошее настроение, он не был таким радостным. 여러분 한번 생각해 보세요. 가플리진 교회 어느 날 이 지역에 있는 외국 분들이나 또는 뭐 고려인이나 뭐 사람들이 갑자기 막 밀려들기 시작해요. 막 50명 이번 주에 오고 다음 주에 100명 오고 그 다음 주에 150명 오고 막 늘어나요. 그래서 1000명이 됐어요. Допустим, представьте себе, что ваша церковь Гаплизин стала вдруг расширяться. Сегодня пришло 50 человек, завтра 150, послезавтра еще больше, и потом стало 1000 человек. 그러면 기쁘겠죠? Вам же будет радостно? 기쁘죠. 근데 문제는
다 이 사람들이 생각하는 게 나 예수 믿고 부자 될 거야. 나 예수 믿고 건강해질 거야. 나 예수 믿고 뭐 문제 해결할 거야. 예수 믿고 비자 문제 해결하고 예수 믿고 다 이런 생각만을 가지고 온다면 Но проблема в том, что эти люди пришли к вам не из-за того, что они верующие, пришли к вам. Так, если я уверую в Иисуса Христа, я стану богатым. Если я уверую в Иисуса Христа, у меня разрешится проблема с визой. Если я уверую в Иисуса Христа, у меня поправится здоровье. Поэтому они пришли. 그들의 생각 속에서는 이 세상에 살아가는 인생이 전부인 것으로 주님을 따르겠다고 한다면 천국과 지옥 아무 상관없고 구원받는 거 아무 상관없고 나는 이 세상에서 잘 사는 게 내 인생의 목적이야 라고 하는 생각을 가지고 주님 도와주세요 하고 교회를 온다면 Если вы приходите в церковь и говорите, для меня не имеет значения ничего, просто Господь, помоги мне, и для этого я пришел в церковь. 그럼 교회가 가짜들이 1000명, 2000명 되는 거죠. И таких вот церквей, по 2000 человек в таких церквях сидит. 예수 그리스도의 복음은 자기를 부인하고 자기 십자가를 지고 주님을 따라가는 거예요. Что значит верующий в Иисуса Христа? Это значит отрекись от себя, отвергни себя и возьми свой крест и иди за Христом. 여러분, 결혼 생활에서도 우리는 경험해요. 결혼 생활에서 자기를 부인하지 않으면 어떻게 부부가 남인데 둘이 같이 사랑하며 같이 화목한 가정을 만들 수 있겠어요? Как вы думаете, вот двое поженились, да? И вот как они могут, двое совершенно разные люди, да? Если каждый будет свою линию гнуть, разве смогут они быть счастливыми? Конечно, они оба должны отказаться от самого себя. Тогда они только смогут построить гармонию в своих отношениях. 자녀들을 기를 때도 자기를 부인하고 자녀들을 예를 들어서 우리 И с 옛날에 детьми тоже. Вот смотрите, 야, 우리 например. 오늘은 나가서 밥을 먹자 그래요. 그럼 이제 나가면은 야, 뭐 먹을래? 그러면 아들은 피자 먹겠다 그러고 딸은 갈비탕 먹겠다 그러고 제 아내는 Допустим, мы пошли покушать. 법사 먹겠다 그러고 Ребенок говорит, один говорит, пиццу буду, другой говорит, кальбитан, кто-то еще, третий говорит, и я это буду кушать. 여기서 화목한 가정이 되려면 어떻게 돼요? 자기를 부인하는 사람이 3명 있어야 되잖아요. И поэтому должны быть рядом с тобой 3 человека, которые не по твоей воле будут кушать, правильно? 교회는 자기를 부인하고 십자가를 지는 사람들이에요. И церковь это те люди, которые сами отказываются от себя, взваливают свой крест и идут за. 여러분 주님을 따라가는 사람들이죠. Вы же те, которые следуете за Христом. 여러분 주님의 제자 맞아요? Вы последователи Иисуса Христа. 그럼 주님이 너 나 따라오려면 너 내 제자가 되려면 자기를 부인하고 십자가를 지고 따라와. И тогда, если Иисус вам скажет, иди за мной, вы должны отвергнуть себя, взять крест и идти за ним. 이게 교회예요. Тогда это церковь. 근데 교회에서만 자기를 부인하나요? Но это не ограничивается только церковью. 교회에서만 예수 그리스도의 제자인가요? Вы только в церкви являетесь последователями Христа, да? 세상에서도 예수 그리스도의 제자예요, 우리는. Вы же ученики Христа и в миру тоже. 똑같아요, 그거는. То же самое. 세상에서 예수를 믿지 않는 사람들하고 관계 속에서도 자기를 부인하는 거예요. 져주는 거예요. 나를 주장하지 않는 거예요. 고집 부리고 내 주장을 강하게 밀어붙이고 내 뜻대로 하자. 그렇게 하지 않아요, 그리스도인들은. Так не говорят, оставь свою, не будь упрямым. Да, надо оставить свое упрямство, все свои стороны и идти просто. 십자가를 지고 나를 쫓아오라는 얘기 무슨 뜻이죠? Что значит взвали на себя крест? 십자가는 무시무시한 사형 틀이었습니다. То есть вы должны быть совершенно как гнетенный, как униженный человек. 십자가가 기독교의 상징이 됐죠. 혹시 십자가 목걸이 하신 분 계신가요? У кого-нибудь есть на шее крестик? 십자가가 기독교의 상징이 된 것은 5세기예요. 5세기, 500년쯤 되었을 때 예수님 500 лет назад крест стал символом христиан. 왜 처음에는 십자가가 기독교의 상징이 되지 않았을까요? Почему с самого начала крест не был символом христиан? 많은 사람들이 십자가를 보면 트라우마가 있었어요. Потому что они, когда увидят крест, у них, на душе. 자기와 가까운 사람들이 예수님을 믿다가 할아버지가 혹은 할머니, 가족들이 십자가에서 죽은 일들이 있었어요. Многие, потому что верующие во Христа люди, бабушки, дедушки, те, которые веровали, они тоже умирали на кресте. 그러니까 지금 우리식으로 말하면 우리는 십자가에 달려 죽는 사람은 없지만 Сейчас 지금은 нету такого, что 예를 люди 들어서 умирали на 한국 кресте. 같은 경우에는 교수형을 하죠. 이렇게 하는 거 있잖아요. Вешаются, да, сейчас. 사형할 때, 사형을 집행할 때 살인범이나 이런 사람들을
끈으로 이렇게 해가지고 여기서 바닥을 탁 떨어뜨리면 뚝 떨어지는 거 아니에요. 그래서 죽는 거죠. Да, сейчас вешаются на веревке, да, сейчас не так умирают. 러시아에서는 어떻게 하는지 모르겠는데. 근데 여러분 생각해 보세요. А? 어떻게? Россия 없어요. 없어요? 사형이 없어요. 우리는 그러니까 이런 거예요. 무서운 거잖아. 이렇게 올가미가 어디 이렇게 걸려 있는 걸 보면 누가 죽었나 이럴 거 아니에요. 근데 그런 거를 가지고 다니라는 거잖아요. 십자가형을 가지고 다니라는 십자가 틀을 뒤에다가 짊어지고. Ну, крест надо было взваливать на себя, для того, чтобы на кресте тебя повесить, надо взваливать крест и нести свой. 나는 죽은 사람이다. 그렇게 하고 가라는 거예요. То есть я иду и говорю, я тот человек, который умрет сейчас. 더 이상 나는 없다. Меня сейчас уже больше нету. 이게 예수 그리스도를 따라가는 사람들이 가지고 가야 하는 태도예요. И эту позицию должны занимать те люди, которые идут за Христом. 이렇게 살아감으로써 우리는 세상에서 소금이 되고 빛이 돼요. Только если вы будете так идти, с такой позицией, вы сможете стать солью и светом этой земли. 예수님께서 죽으시고 나서 부활하셨을 때 제자들은 무서워가지고 다락방에 숨어 있었죠. Когда Иисус воскрес, ученики, они испугались и спрятались. 그때 주님께서 이렇게 말씀하세요. 한번 찾아보세요. Тогда Иисус так сказал. 요한복음 20장 21절. Иоанна 20, 21. 요한복음 20장 21절에서 예수님이 말씀하시기를 너희에게 평강이 있을지어다. 샬롬 하는 말이죠. 그리고 아버지께서 나를 보내신 것 같이 나도 너희를 보내노라. 그렇게 말씀하세요. Он сказал, как послал меня Отец, так и я посылаю вас. 아버지께서 예수님을 어디로 보내셨죠? 세상으로 보내셨어요. Куда Бог Отец послал Иисуса Христа? 나도 너희를 세상으로 보낸다. 이렇게 말씀하신 На 거예요. землю. И точно так же Иисус говорит, как Отец меня послал, так и я вас посылаю в мир. 여러분 착각하지 마세요. 예수님께서 우리를 교회로 보내신 게 아니에요. Иисус Христос послал нас не в церковь. 교회에서 우리의 신앙생활을 다 때우려고 그러면 안 돼요. Если мы всю свою жизнь верующего человека будем оставлять только в церкви, это неправильно. 여러분들의 상황이 여러분들이 살아가던 익숙하던 환경, 나라를 떠나서 살아가는 분들이 여러분이 계시죠, 여기에? Есть такие люди, которые во всем и проявляют себя как христиане. 우리는 사실 그리스도인들끼리 만나면 참 좋아요. Нам, конечно, хочется общаться только между христианами. 미국에서 우리 한국 이민교회들이 굉장히 많죠. 미국과 캐나다에 이민교회가 한 3,000개가 돼요. Где-то 지금은 3000 церквей находится 4,000개라고 сейчас. 그러더라고요. 4,000개. 4000 где-то церквей сейчас есть в Канаде и в Америке, таких как наша. 근데 어떤 점이 있나 하면 영어가 자유롭지가 않잖아요. Но не легко мы говорим на английском. 그러면 자꾸 우리 같은 동포끼리 만나면 너무 좋고 동포끼리 만나는 것뿐만 아니라 또 믿음 안에서 만나면 너무 좋잖아요. Но хорошо, поэтому нам общаться только тем, кто понимает язык. Да. А еще лучше, если мы будем общаться только верующими. 일이 끝나면 교회로 오고 И вот работа заканчивается, мы идем в церковь. 애들은 집에서 조그만 애들이 그냥 집에서 그냥 그냥 애들 돌보지도 않고 부모들이 힘드니까 교회로 오는 거야. 교회로. Мы не смотрим за детьми, которые дома что там делают. Нас просто тянет в церковь. 그래서 나는 교회 오지 말라고 집에 가라고. Я говорю, не приходите в церковь, идите домой. 신앙생활은 교회에서 하는 게 아니고 Потому что жизнь верующего человека не должна проходить только в церкви. 가정에서 내 자녀들에게 내가 예수님의 제자된 아빠로서 엄마로서 남편으로서 아내로서 자기를 부인하고 그들을 섬기라고. Вы должны своим детям, своей семье, и детям, и жене говорить, я есть последователь Иисуса Христа, и учить их так же жить, как вы. 남편이 예수님을 믿고 아내가 예수님을 안 믿을 경우에 Если в случае муж верующий, а жена неверующая, 예수를 믿는 남편은 100번이면 100번 지는 거예요. и он должен ее обучать постоянно. 그게 빛과 소금이 되는 거예요. И тогда вы будете являться светом и солью этой земли. 그러면 우리가 세상에서 예수를 믿지 않는 사람들에게 빛과 소금이 되기 위해서 그 사람들하고 똑같이 경쟁하고 똑같이 싸우고 똑같이 짓누르고 내가 더 올라가고 내가 더 좋은 자리를 차지하고 이것이 우리가 살아가는 삶의 방식일 수는 없어요. Вы не можете, да, так как верующие люди, выйти в мир и точно так же, как они, хвататься. Нет, я буду первая, это мое, это захотеть стать более богатыми, как кто-то, завидовать чему-то, не пойдет, потому что вы есть соль и свет этого мира. 참 감사한 거는 한국은 150년도 되지 않은 기독교의 역사 속에서 선교를 참 열심히 하는 나라 중에 하나예요.
Я очень благодарен за то, что в нашей стране сейчас более 150 лет назад началась, да, эта вера пришла сюда, но сейчас наша страна на первом месте идет. 우리나라에 1884년에 선교사들이 들어온 다음에 20년도 되지 않아서 선교사를 파송해요. Когда зашли только наши первые верующие, то через 20 лет их всех выгнали, отправили обратно. 우리나라가 1907년에 선교사를 파송을 하는데 그 중국으로 그때는 우리나라가 망하기 1912년이에요. 12년에 선교사를 중국으로 파송했는데 В 그때는 1912 году всех отправили. 우리나라가 일본한테 망한 지 2년이 지났을 때예요. 일본이 우리나라를 И 점령하고 прошло как раз 2 года после того, как захватила Япония нас. 여러분 나라가 망했는데 망한 나라의 교회가 선교사를 중국으로 파송을 합니다. Представляете, так и страна вся разрушена, да, и еще и миссионеров, которые пришли, да, говорить нам слово, и их изгнали из нашей страны. 그 돈 많고 살만해서 선교사 보낸 거 아니거든요. Это не для того, чтобы, не для этого их отправили. 1950년 여러분 기억하십니까? Вы помните, 한국 전쟁이 있었습니다. была война в 1950 году. 한국은 지구상에서 가장 가난하고 폐허가 된 나라였습니다. В тот момент Корея была самой бедной страной. 그 전쟁이 3년 갔습니다. И эта война длилась 3 года. 전쟁이 끝나고 2년 만에 한국에서 선교사를 태국으로 대만으로 파송했습니다. И через 2 года всех миссионеров отправили. 세계에서 제일 가난한 나라가 선교사를 보냈습니다. Была это самая бедная страна. 그리고 1988년에 В 1988 году 한국 역사에 굉장히 중요한 일이 일어났습니다. очень важное произошло в истории Кореи. 혹시 아세요? Вы знаете, что произошло в 87 서울 올림픽입니다. Были Олимпийские игры, сеульские. 1988년에 서울 올림픽 하기 전에 외국에 가서 그 당시에 외국에 나가는 것도 한국 사람들이 외국에 나가는 게 쉽지 않았습니다. В то время и хангугам выйти за границу было тяжело. 1988년 이후에 한국 사람들은 소위 외국으로 여행을 가는 게 자유롭게 갈 수 있는 법이 생겨서 그 다음부터 많이 나가기 시작했어요. 그 전에는 못 나갔습니다. 잘. До этого никто не мог выезжать за границу, но после 1988 года издали закон, и по этому закону могли люди спокойно выезжать за границу. 경제적인 성장 그리고 세계적으로 유명해지고 사람들은 바깥으로 많이 나가기 시작했습니다. И после того, как Корея прославилась после этих Олимпийских игр, она стала знаменитой, и людей уже корейцы стали выпускать свободно в другие страны. 1988년에 서울 올림픽 이후에 선교사들이 굉장히 많이 나갔습니다. И очень много миссионеров ушло в другие страны. 저도 그 중에 한 И 사람이었습니다. я среди них один. 1991년에 나갔으니까. Я в 1992 году выехал. 그런데 그 다음에 제가 저는 선교사로 한 15년을 살았습니다. Я был 15 lет миссионером. 근데 선교 본부에서 선교사들을 파송하고 선교 사역에 대해서 평가하고 하면서 선교사들이 병원도 짓고 학교도 짓고 뭐 교회 예배당도 짓고 많은 일들을 하지만 Миссионеры делали очень много дел. Они ставили церкви, строили больницы и школы. 거기에는 부작용이 많이 일어났습니다. Но никаких не возникало хороших дел. 선교사들이 예수 그리스도의 제자로 살지 않는 부작용이었습니다. Потому что это были люди, которые не были по-настоящему последователями Христа. 그곳에 사는 사람들과 싸웁니다. Они просто как бы, дрались, что ли, как называется, 그곳에 사는 사람들을 돈의 힘으로 지배합니다. И с помощью денег они просто брали власть там. 거기서 하나의 기업체의 사장처럼 군림합니다. И там был один как садянин. 그것은 예수 그리스도의 제자의 모습이 아닙니다. То есть это образ не последователей Христа, не христианский образ. 그래서 제가 선교사들을 훈련시키고 파송하는 일을 쭉 하면서 제가 이런 얘기를 해요. 가서 뭐 큰 대단한 일을 하지 않아도 좋으니까 거기서 예수님의 제자로 자기를 부인하고 십자가를 지고 좀 잘 살라고. И теперь, когда я уже посылаю миссионеров в другие страны, я им говорю только одно, я их так обучаю. Ничего не делайте выдающегося, ничего не стройте. Просто живите там, как христиане. 오늘 여러분들은 뭘로 이 땅에 오셨습니까? 왜 오셨습니까? Вы для чего пришли на эту землю? Для чего? 선교 역사에 보면 하나님께서 선교를 하신 일들이 정말 기이하고도 놀랍습니다.
И если подумать о миссионерах, они даже и не думали о том, для чего они. 예를 들어서 스칸디나비아 반도에 노르웨이, 스웨덴, 핀란드 같은 나라들이 어떻게 예수 그리스도를 믿게 됐는지 기독교가 어떻게 들어갔는지 아십니까? Вы знаете, как пришли христиане в Скандинавию, в скандинавские страны? 그 사람들이 옛날에 바이킹이었었거든요. 해적, 깡패, 나쁜 놈들. Эти 뭐지? называют по-русски. 그 배 타고 다니면서 해적질하는 거. Викинги, как вот эти вот, на кораблях эти. 요즘에 그 которые 소말리아 грабят корабли. Пираты. 아시죠? 네. 오케이. 네. 그런 사람들이었어요. 그 사람들이 영국에 와서 노략질을 하고 강도질을 하고 그리고 사람들을 잡아갔어요. 저 여자들을 많이 잡아갔어요. Эти грабители, они много женщин воровали. 그 당시에 영국에 있는 여자들이 아니라 영국은 기독교가 이미 들어가 있는 곳이었습니다. Но там среди женщин в Англии уже жило много христиан. 그 여자들이 붙잡혀가서 첩이 되고 종이 되고 노예가 되었습니다. И эти женщины, когда их захватывали скандинавские страны, они там становились рабынями, работницами, женами и всем на свете у них дома. 그 사람들 인생을 놓고 보면 너무나 불행한 일입니다. Когда смотришь на жизнь этих рабынь, хочется плакать. 근데 하나님이 그 사람들을 통해서 거기에 복음을 주셨다는 게 여러분 믿어지세요? Но вы верите, что именно через этих людей Бог послал им Слово Божье? 그러니까 하나님이 하시는 일은 뭐 선교사로 내가 임명을 받고 선교사로 뭐 후원을 받으면서 뭐 멋지게 선교사로 가는 그런 게 아니고 어떤 모습으로든지 예수님을 믿는 사람들이 가는 곳은 다 하나님의 복음이 빛과 소금이 가는 거예요. Это не так, как вы думаете. Вы должны что-то закончить, вы должны проучиться на миссионеры, и тогда я стану миссионером и пойду в другую страну. Вы никогда не знаете, как сделает Бог, каким образом вдруг вы станете миссионером и будете говорить о Слове Божьем и кому и когда. 그건 여러분들이 무슨 목적을 가지고 한국에 왔든지 하고 상관이 없이 하나님은 우리의 어떤 의도와 목적과 상관없이 우리가 예수를 믿는 사람이기 때문에 우리들을 통해서 소금과 빛을 여기에 보내고 저기에 보내시는 거라고요. Непонятно, с какой целью вы приехали сюда, какая цель вами владела, когда вы приехали сюда. Но факт, то, что вы здесь все собрались, и факт, что вы все являетесь солью и светом этому миру. 예수님께서 아버지께서 나를 보내신 것처럼 나도 너희를 보낸다. 부활하시고 나서 제자들에게 그렇게 말씀하셨을 때 Когда Иисус говорил, Бог послал меня, а я посылаю вас. 이 말씀을 하시고 주님이 그들을 향해서 제자들을 향해서 후 하고 숨을 내쉬었어요. И после этого, как он сказал, он дунул на них. 그리고 말씀하셨어요. 성령을 받아라. И он сказал, примите Святого Духа. 왜 그렇죠? Почему он так сказал? 우리가 이 세상 속에 들어가서 소금과 빛으로 살아가는 것은 우리의 힘과 본성과 능력으로 못한다는 얘기예요. Потому что вы сами своими силами не сможете быть светом этому миру и солью. 성령님이 우리와 함께 하셔서 그 일을 감당할 수 있게 하세요. Просто из-за того, что с вами есть Святой Дух, вы сможете справиться с этой задачей. 나는 그렇게 살 자신이 있다라는 사람이 그렇게 사는 거 못 봤어요. Я не видел такого человека, который сказал бы с уверенностью, я сам могу это сделать. 어떻게 나 같은 사람이 세상의 빛과 소금이 될 수 있지? 라고 묻는 사람들이 하나님의 은혜를 붙잡고 성령께서 내 안에서 그걸 하게 하시는 거를 경험하고 사는 거예요. Я очень много видел таких людей, которые говорили, как я такой неумелый, кто я такой, как я пойду сейчас говорить людям. Вот таких было намного больше. Как я могу стать солью и светом этого мира? Кто я? 여러분들은 어떤 면에서 저는 그래요. 제가 인도네시아 살 때, 그리고 제가 미국에 살았을 때보다 지금 여기 한국에 와서, 물론 광주가 살던 데는 아니지만, 한국에 와서 사는 것이 저에게는 신앙생활을 하기에 더 좋은 조건이 아니에요. То есть я жил 10 лет в Америке, потом 4 года в Индонезии и приехал в Корею. Я не скажу, что я стал лучше жить как христианин. 인도네시아에 살 때 더 여러분들이 비자 문제, 뭐 스트레스, 뭐 많아요. 근데 그런 것 때문에 하나님 앞에 더 엎드리고 내가 진짜 제대로 살 수 있도록 은혜를 구하게 돼요. Мне очень тяжело было в Индонезии, потому что мне надо было каждый год пробивать эту визу. И я вставал на колени перед Богом и просил у Него благодати, чтобы я смог выжить в этом мире. 잘못한 게 하나도 없는데도 왠지 이미그레이션 직원들 보면 괜히 신경이 쓰였어요, У 옛날에. меня нет ничего, что я нарушил, да, но когда я видел иммиграшку, у меня был стресс на голове. Стресс у меня был. 지금은 그런 게 없어. 주인 같아요, 꼭. А сейчас я живу здесь как хозяин своей земли. 착각한다고요. Я так думаю.
주님은 나보고 나그네라고 그러셨고 거류민이라고 그러셨는데 뭐 내가 сказал? 주인 같아요. Бог сказал, что вы есть пришельцы и странники, но я здесь живу как хозяин. 여기서 영원히 살 사람 하나도 없어요, 우리 중에. У нас среди нас нет такого человека, который бы жил бы всю вечность на этой земле. 여러분들이 한국에 살든지 아니면 여러분이 살던 고향에 살든지 어디서 살다가 어디서 죽든지 우리는 다 이 세상에서 잠깐 살다 가는 거예요. Где бы вы ни жили, где бы вы ни умерли, в своей стране или здесь, вы все здесь временно. 문제는 그것이 중요한 게 아니라 Но 우리가 проблема- 어저께 말한 것처럼 나그네와 거류민으로 살면서 소금과 빛으로 존재하는 거예요. Но проблема не в этом, что вы здесь живете временно, а проблема в том, что чем вы должны быть сейчас. Сейчас вы должны быть солью этой земли и светом этого мира. 그래서 하나님이 이 한국이 너무나 깜깜하니까 여러분들을 한국으로 보내셨는지 모르겠어요. Может быть, из-за того, что наша Корея именно вот такая вся темная и грешная, может быть, для этого вас сюда Бог послал? 빛이 되라고. Чтобы вы стали светом этой земле, 좀 덜 썩게 하라고. чтобы вы перемешались чуть-чуть здесь. 하나님이 우리를 그런 존재로 부르셨다는 것을 놓치지 마세요. Может быть, скорее всего, Бог так, из-за этого нам дал такое существование. C.S. 루이스라는 사람이 이런 말을 했습니다. Есть такие слова. 우리는 천국에서 서로를 볼 때 전혀 못 알아볼 거라고. Когда мы пойдем в рай, мы можем не узнать друг друга. 왜냐하면 Потому что 너무나 영광스러운 모습으로 변했기 때문에. Потому что вы изменитесь и станете человеком, который будет жить вечно. 여러분 저를 보면 빛으로 보이세요? И вы, когда смотрите, вы видите свет? 아니죠? 제가 정말 그렇게 소금같이 그런 소금이 옛날에는 화폐의 기능도 했고 돈의 기능도 했고 소금이 고대 세계에서 옛날에 Раньше соль, она оценивалась как деньги. 소금은 굉장히 귀한 것이었죠. Раньше была соль очень ценной. 우리는 우리를 볼 때 빛이고 소금인 거를 잘 몰라요. 우리의 가치를 우리가 잘 몰라요. Мы сами не знаем своей ценностью, что мы являемся солью и светом этой земли. 천국에서 우리가 만나면 Когда мы встретимся там в раю, 세상에 이렇게 빛나고 이렇게 영광스러운 사람이 없구나. оказывается, ты такой светящийся и такой вечный. 그러나 또 반대로 И наоборот, 지옥에서 만나는 영혼들은 а те, кто встретится в аду, 서로를 알아보지 못한대요. они тоже не узнают друг друга. 그 모습이 Потому что, 마귀와 조금도 다르지 않기 때문에. потому что их вид будет не отличаться от бесов. 단지 우리가 이 세상 사는 동안에는 우리의 이런 인간적인 모든 모습 속에서 많은 것들이 감추어져 있어요. Потому что очень многое мы сейчас не можем показать. 아세요? 여러분이 소금과 빛이라는 거를. Вы знаете, что вы должны являетесь солью и 제 светом 말이 этой земли. 아니라 주님이 그렇게 Это не 말씀하셨어요. я вам говорю, это вам говорит Христос. 너희는 세상의 소금이야. 너희는 세상의 빛이야. Ты есть свет этому миру, ты есть соль этой земли. 착한 행실로 사람들이 너희의 착한 행실을 보고 하나님께 영광을 돌리게 해. Если вы будете делать добрые дела, то люди, смотря на вас, будут прославлять Бога, в которого вы верите. 어떻게 착한 행실을 할 수 있어요? 나도 나 먹고 살기 바쁜데. Вы можете сказать, как я могу делать добрые дела, мне самому нечего есть. 하나님이 여러분 책임지시는 거예요. Господь берет ответственность за это. 그거를 경험하고 살아야 돼요. Вы должны делать это. 저는 길지 않은 인생을 살았지만 하나님이 제 인생을 책임지시는 것을 쭉 경험하고 살아왔어요. Я жил с такой жизнью, что я понял, что последняя ответственность за все, что я делаю, берет на себя Бог. 사람들이 그러죠. 야, 예수 믿는 게 밥 먹여주냐? Люди говорят так, ты веришь в Иисуса Христа, Бог тебе дает кашу? 예수 믿는 게 밥 먹여줘요? 여러분 Бог вас кормит? 왜 제가 그래요? 날 봐라. 나 예수 믿으니까 밥 먹고 산다 지금까지. На меня посмотрите, я верующий в Иисуса Христа, я ем кашу. 하나님이 천지를 창조하신 하나님이 내 아버지라는 거. Мой отец это тот, кто создал весь этот мир. 이 역사를 움직이시고 주관하시는 분이 나의 아버지라는 거. И как бы ни менялась история, он всегда будет моим отцом. 그거를 여러분들이 믿고 살아가야 Вы должны жить и верить в это. 빛이요 소금으로 살아갈 수 있습니다. И тогда вы сможете быть солью и светом этой земли. 여러분이 손해봐도 하나님께서 그것을 다 갚으십니다. Если даже вы
будете жить в минусе, Господь отдаст все ваши долги. 우리는 그런 삶으로 이 땅에 살도록 부름받은 겁니다. Живите, считая так наперед. 한번 하나님이 어떻게 하시는지, 하나님이 어떻게 채워주시는지 한번 그 기막힌 삶을 경험해 봅시다. Давайте испытаем на своей жизни, как же Господь, что делает Господь для нас, как Он отдает долги. 작은 움직임이지만 여기에 있는 우리들이 한 30명 되는 우리들이 광주에서 그렇게 살아갈 때 그 빛의 밝음과 그 빛이 어두운 가운데 비추어지는 것은 어마어마할 것입니다. Даже вот вы, 30 человек, если в Кванджу станете действительно светом этого города, то вы представляете, насколько будет светел весь Кванджу. 빛과 소금으로 살아가는 은혜를 구합시다. Ищите ту благодать, которая вам поможет стать светом и солью этой земли. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 아버지 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 저희는 너무나 믿음이 약하지만 Моя вера очень слабая. 저에게 믿음을 더하여 주셔서 Господь, сделай мою веру крепче. 빛과 소금답게 살게 하옵소서. Сделай так, чтобы я жил как и свет, и соль этой земли. 자기를 부인하고 십자가를 지고 주님을 따라가기를 원합니다. Я хочу жить за Христом, который умер на кресте. 천지를 창조하신 하나님이 나의 아버지가 되셔서 Ты являешься моим отцом, Бог, который создал весь этот мир. 내 ин생과 내 가정과 내 모든 것들을 책임지시는 하나님이신 것을 경험하게 하여 주시옵소서. Дай мне понять, что Ты есть именно тот Отец, который несешь ответственность и за меня, и за всю мою семью. 하나님이 저희들을 책임져 주시니 저희는 저희를 위해 살 이유가 없고 형제를 사랑하고 이웃을 사랑하며 사람들을 섬기는 삶을 살아갈 수 있게 하여 주옵소서. Так как Ты, Господь, берешь ответственность за всю мою жизнь, я не буду брать за это ответственность, я просто буду жить и любить всех своего близкого и также служить всем людям. 저에게 성령을 부어 주셔서 예수님께서 이 땅에 오신 것처럼 저희들이 이 땅에서 살게 하여 주옵소서. Господь, Ты послал Святого Духа, и благодаря этому Святому Духу дай мне жить как настоящий христианин. 감사합니다. Благодарю Тебя. 저희 인생이 하나님의 전능한 손안에 있어서 감사합니다. Благодарю Тебя, Бог, за то, что моя жизнь находится в Твоих всемогущих руках. 예수님 이름으로 Во 기도하옵나이다. имя Иисуса 아멘. Христа.